Так, всем привет. Короче, существует такая проблема: в Матизе стучит рулевая колонка. Вот, слышим, да? То есть при езде по неровностям, по ухабам, короче, происходит стук со стороны руля. Вот он. Втулки в продаже не существует. Чтобы устранить проблему буквально за 3 секунды, так сказать, вам достаточно взять саморез по дереву, можно слегка чуть-чуть даже покороче, чем этот, и вкрутить его вот так вот наискось до устранения стука. Видим, люфт есть, но стука, ребята, нету. Вот, потому что посмотрел пару видео, тут гаечки приваривают, болтами что-то там прижимают эту втулку. Вот самый быстрый, простой способ устранить. Чем больше вкручиваем саморез, он пытается залазить вовнутрь втулки, и каждый раз можно подтягивать. Тем самым вы прижимаете втулку с этой стороны, и оно оттуда ее также прижимает. Вот, устранили стук по полной программе. Саморез не выпадет, так как там пластик, ему не будет как просто раскрутиться и выпасть. Кому видос был полезен, познавателям, ставим лайки, подписываемся на канал. До новых встреч.